오늘 하나님의 말씀이 증거되기를 원합니다. Я желаю, чтобы сегодня было засвидетельствовано Слово Божье. 또 저와 여러분이 하나님의 계획 속에 있기를 원합니다. Я желаю, чтобы как и я, так и вы находились в плане Бога. 또 오늘 하나님의 증거들이 증거되기를 원합니다. Я желаю, чтобы сегодня были засвидетельствованы свидетельства Божьи. 어떤 사람은 성공하려고 대학도 가고 유학도 가고 그렇게 합니다. Многие люди для того, чтобы иметь успех, они идут учиться за границу и также обучаются в высших учебных заведениях. 그리고 성공하려고 많은 시험도 치고 훈련도 받습니다. Для приобретения успеха многие люди, они сдают экзамены и также трудятся. 그 투자하는 노력이 엄청납니다. Но они вкладывают свои какие-то вклады, но эти усилия, они бесполезны. 물론 노력해야 되겠습니다만은 성경에는 길이 잘 나와 있습니다. Нам нужно трудиться, но Библия нам говорит о пути. 길을 두고 자꾸 다른 것을 노력하게 되면 헛수고가 되기 쉽습니다. Человек, он оставляет путь, по которому имел бы успех, а делает свои усилия, и потому все это является тщетой. 그래서 어제 저녁에는 시작에 대한 얘기를 했습니다. Вчера мы с вами вечером говорили о начале. 오늘은 세계 복음화의 진행에 관한 얘기를 하려고 합니다. И сегодня мы с вами будем говорить о продолжительности всемирной евангелизации. 오늘 저녁에는 세계 복음화의 마무리에 관한 얘기를 하려고 합니다. И вечером мы с вами поговорим о заключительной части всемирной евангелизации. 그래서 오늘 제가 강의를 하고 여러분이 강의를 듣는 그런 시간이 안 되기를 원합니다. Я не хочу, чтобы это время было, когда я мог проводить лекцию, а вы могли просто быть слушателями этой лекции. 전능하신 하나님 앞에서 저와 여러분이 같이 하나님의 계획을 발견하는 그런 시간 되기를 원합니다. Но я желаю, чтобы как для меня, так и для вас это время было, когда мы могли обнаружить план нашего всемогущего Бога. 하나님은 살아계시기 때문에 응답부터 받아야 될 것입니다. Так как Бог живой, первое, что нам необходимо, это получить ответ. 그래서 언약과 기도를 바로 붙잡아야 됩니다. И это значит, что мы должны правильно держаться за завет и молиться. 여기서 여러분 좀 잘 들으셔야 되겠습니다. Здесь мы должны быть более внимательными. 다른 것은 대강하면 됩니다. Все остальное можно сделать поверхностно. 이 부분에 대해 전문성을 떼야 됩니다. Но мы должны быть специалистами как в молитве, так и в завете. 우리는 사람인지라 사람이 찾아오면은 만나야 됩니다. Так как мы люди, как к нам приходят иногда люди на встречу, мы должны встречаться с ними. 대강하면 됩니다. Это нужно делать поверхностно. 그러나 우리는 여기에 완전히 들어가야 되는 것입니다. Но мы должны полностью погрузиться в молитву и завет Бога. 그러면 응답하게 되어 있습니다. Тогда обязательно будет ответ. 그게 우리의 시작이 되어야 됩니다. И это должно быть нашим началом. 여기 기도 응답 못 받는 여러분들은 틀림없이 다른 것에 몰두하고 있을 것입니다. Те, которые не получают ответы на молитвы, они начинают делать что-то другое. 그럴 수밖에 없는 것이면 그렇게 되어지는 것입니다. И человеку больше нет никакого выхода, и ситуация заставляет его делать что-то иначе. 또 우리는 살다 보면 이런저런 일이 일어날 수 있습니다. Мы живем в этой жизни, и происходят различные дела. 그 대강하면 됩니다. Нужно проходить их мимо и делать поверхностно. 이제 이 부분에 여러분은 전문성을 떼야 됩니다. Но вы должны быть специалистами в области молитвы. 그러면 틀림없이 응답하게 됩니다. Обязательно тогда будет ответ. 그러면 조금 순간순간에 좀 오해도 있을 수 있습니다. Порой бывает, когда мы имеем неправильное понятие. 계획하는 기획 전문가가 볼 때는 제가 영털리 볼 수도 있습니다. Порой бывает, когда мы ставим перед собой какие-то планы и будем специалистом этих планов, и мы можем совершить какую-либо ошибку. 저는 계획 자체를 대강으로 보고 있기 때문에 그 사람이 나를 볼 때는 틀릴 수도 있습니다. Я смотрю на планы поверхностно, и многие люди, они ошибаются в понятии во мне. 그러나 저는 그거는 상식으로 넘어가지 제게 전문은 아닙니다. Но это для меня просто здравой мыслью по отношению этого плана, но не это является для меня специальностью. 전문을 할 필요가 없는 것입니다. Незачем вдаваться более глубоко в эту специальность планов. 기독 신자는 이걸 전문으로 해야 됩니다. Но христиане, даже верующие, они должны быть специалистами как в молитве, так и в завете. 어떤 면에 유학생의 학업도 전공 분야지 거기에 생을 걸 필요는 없습니다. И точно так же, что касается зарубежных студентов, они должны по отношению учебы не быть специалистами, но они должны быть теми, которые не вдавали туда глубокое значение. 여러분이 생을 걸어야 되는 부분이 이 부분입니다. За что мы должны отдать свою жизнь, это в молитве. 이런 부분이 아마 여러분에게 얼마만큼 얘기될지 잘 모르겠습니다. Я не знаю, может быть, кто-то из нас есть уже те приготовленные, которые и отдали свою жизнь в молитве. 미국 사람이 제게 얘기했습니다. И однажды подошел ко мне американец и сказал это следующее. 동삼제 이렇게 다 좋은데 이런 거 이렇게 했으면 좋겠다 그렇게 얘기를 И 했어요. он сказал, что в церкви-то на самом деле все хорошо, только вот это нужно изменить и следующее. 맞는 말이라고 생각합니다.
Я думаю, что это правильно. 그러나 저는 그 말을 받아들이지 않았습니다. Но я не принял так на сердце эти слова. 그거는 대강해야 될 부분입니다. Потому что эти слова, которые я послушал только поверхностно. 그걸 철저히 하는 게 미국입니다. И это то, что этими делами занимается Америка. 그래서 미국은 세계복음화가 절대로 안 됩니다. И Америка ни в коем случае не сможет повлиять на всемирное благовестие. 그래서 미국 머리는 세계복음화에 할 전략이 못 됩니다. И Америка не сможет своим умом или своим разумом придумать такие стратегии, чтобы стратегия повлияла на всемирное благовестие. 어떤 분을 보니까 막 걔 일에 막 몰두합니다. Некоторые бывают, которые глубоко впадают в какие-либо труды. 그 일도 해야 됩니다. Нужно работать. 제가 볼 땐 그건 대강해야 될 일입니다. Но мне кажется, что это нужно делать поверхностно. 오늘 완전히 언약 붙잡고 기도에 몰두해요. Нам нужно только держаться за завет и молиться. 그러면 기획가에는 그 사람은 응답 못 받아 나는 받게 돼 있습니다. Тогда тот человек, который даже работает, он не будет получать ответа в то время, как я получу ответ. 그러면 일 열심히 하는 그 사람은 그 응답 못 받아도 저는 받게 돼 있습니다. Человек, который усердно трудился, может быть, он не получит ответ, но получу ответ я. 그래서 아까 내가 잠깐 우리 선교사님 뭐 그런 이야기를 했습니다. И некоторое время назад я увидел миссионера и сказал ему, 우리 팀들 이렇게 뭐 구경하려고 하거든 가도록 놔두고 두 분은 쉬어라 그랬습니다. я сказал, даже если команда ваша хочет идти и гулять, оставьте их, а вы отдыхайте. 눈치 보고 안 따라가면 욕할 싶으면 따라가고 안 그러면 갈 필요 없어요. Незачем идти туда, если вам не хочется идти. 한 예를 들어 하는 얘기입니다. Это только например. 선교사가 거기서 골뱅이 다 납니다. И миссионер, он должен эти вещи различать. 왜냐? 대강할 걸 확실히 했다고 말이야. Почему? Потому что нужно быть точными на то, что мы должны разделять, что мы должны делать поверхностно, а что мы должны делать более серьезнее. 그러니까 이 사람들이 말을 못 알아듣더라고요. А люди не понимают этих слов. 그러니까 똑똑한 사람은 굉장히 많은데 일 되는 게 없어요. Очень много умных людей и образованных, но у них не получаются дела. 그러면 제게 와서 미국에서 와서 막 이건 이랬다 저랬다 말 많이 하는 사람이 목회 잘하냐? 그것도 아닙니다. А человек, который пришел ко мне и сказал, нужно в этом исправиться или в следующем, у него нет успеха в пасторской деятельности. 성공한 사람이 그런 말 하면 참고 하지만 전혀 실패를 거듭하면서 그런 말 얘기하는 거예요. Если бы человек этот был человек успеха, то я бы прислушался этим словам, но у него нет этого успеха. 제가 이 말을 왜 하느냐? 대강할 거와 확실하게 할 것을 분간 못했다. Почему я говорю эти слова? Нужно различать, что нужно делать поверхностно, а что нужно делать более серьезнее и более задумываться и иметь интересы к этим делам. 이걸 보고 시간 관리에 И это есть 방법입니다. наше именно время. 시간 관리의 최고의 방법이 이 방법입니다. Когда мы будем хорошо управлять своим временем, то это самый наилучший способ. 뭘 철저히 짜가지고 이렇게 하는 그것도 방법이지만 그보다 더 좋은 방법이 대강할 것과 확실히 할 것을 구분해야 돼요. Есть, конечно, способы, когда мы различаем делать первостепенное и второстепенное, но самое наилучшее, это мы должны знать, различать, что является поверхностным, а что является глубже, что мы должны задуматься над этим. 예를 들어서 우리가 소풍 간다. 그것도 필요한 겁니다. Иногда бывает, мы едем на экскурсии, это тоже важно. 근데 그거는 생명 걸고 갈 필요는 없습니다. Но незачем, отдавая свою жизнь, ездить на эту экскурсию. 그러니까 사람들이 전부 이 부분이 지금 안 되지. И многие люди сейчас не могут, они держаться за завет и молиться. 아예 시작부터 틀려버려요. Начало, то есть, является неправильным. 그러니 날마다 지나고 나면요 헌일입니다. И каждый день, день за днем, им более труднее. 그러면 이 말에 모든 분야에 다 적용시킬 필요 있습니다. И необходимо, чтобы во всех направлениях вы могли бы сосредоточиться на этом пункте. 신학자는 글자에도 전문성을 떼야 되지만 그리스도의 전문성을 떼야 됩니다. Богословы, они должны быть специалистами, буквально истолковать Библию, но также они должны специалистами быть по отношению к всей Библии. 교회는 일도 열심히 해야 되지만 복음과 전도의 전문성을 떼야 됩니다. Церковь, она должна усердно трудиться, но должна быть специалистами именно в Евангелии и даже в молитве. 여기 계신 여러분은 다른 것도 잘해야 되지만요 언약과 기도 응답에 전문성을 떼야 됩니다. Присутствующие из нас, мы должны успевать во всех наших сферах жизни, но мы должны быть специалистами как в молитве, так же и в завете. 이 말을 못 알아들으면 몇 년 가서 결국은 안 되게 돼 있습니다. Если мы не будем понимать значение этих слов, то пройдет несколько время и будет у нас поражение. 근데 다른 사람이 날 볼 때는 모자라게 보일지 몰라도 저는 할 수 있습니다. Может быть, с точки зрения других людей я выгляжу немного по-другому, но я могу это сделать. 전부 이 구분이 안 되죠. И многие люди не могут отличать эти вещи. 그러면 여러분 지금까지 나이가 다 몇 살입니까? До сих пор, сколько вы прожили в вашей жизни? 그럼 지금까지 뭐 하고 살아오셨습니까? Что вы делали до этих пор? 그러면 열매가 뭡니까? Какие ваши плоды? 우리가 하나님 앞에서 지금 어떻게 해야 되겠습니까? Что мы можем сейчас сказать и также передать нашему Богу? 미국을 한번 가보십시오. Попробуйте съездить в Америку. 제가 미국 얘기를 많이 하는 이유가 있습니다. Есть причина, почему я часто упоминаю в своих проповедях Америки. 세계 복음화의 제1로 중요한 장소이기 때문에. Потому что это очень важное место всемирной евангелизации. 보통 제가 집회를 가봅니다. Когда я обычно езжу на конференции, 이제 목사님이 신경 쓰는 분야가 있습니다. есть на то, что обращает больше внимания пастор. 어떻게 하면 이 강사님에게 잘 접대를 하시냐? Как угодить лектору, который приезжает?
당연한 얘기입니다. Это обычно, что должно быть. 근데 제 머리는 그렇지 않습니다. Но в моем понятии это не так. 그걸 대강해야 돼요. Это должно быть все поверхностно. 근데 그걸 대강해 놓으면 기분 나빠가지고 하는 사람도 있기 때문에 아마 그런가 봐요. 아마. Но эти пасторы думают, что если все будет поверхностно, то лектор обидится, и в следующий раз он не так передаст слово. 최고 은혜 받아야 될 사람이 누구냐? 거기에 담임 목사님입니다. Кто же больше всего должен получить благодать? Это тот пастор, который принадлежит этой церкви. 그럼 제 말이 맞지 않습니까? И точно так же касается меня. 근데 자꾸 사람들은 틀린 걸 맞다고 해요. Но люди, они на неправильно говорят, что это правильно. 그리고 교회 안에 중요한 일꾼들이 예배를 제대로 못 드립니다. И многие служащие в церкви, они не могут приносить правильное служение. 왜냐하면 이게 집회 마치고 나면 점심 먹어야 되니까 점심 식사 준비하는 거죠. Почему? Потому что по окончании конференции нужно идти и готовить обед, они идут и готовят его. 가장 은혜 받아야 될 사람 지금 어디 있나 하면 식당에 다 있습니다. 지금. Те, которые больше всего должны получить благодать, они находятся все в столовой. 그러면 은혜는 누가 받으면 다른 사람이 와서 다 받고 있어요. А кто получает благодати? Посторонние люди. 근데 속으로 이 목사님은 바보다. 그런 И 생각. я про себя думаю, глупый этот пастор. 본인도요 막 들떠가지고 메시지 못 받고 너무 왔다 갔다 해요. Сам пастор той церкви, он не может получить благодать и ходит с одной, значит, места другого на другое место. 뭐 하여튼 뭐까지 바쁜가 하면 이 집회 끝나면 그 다음 뭔 일 생각 여기도 바쁜 거예요 그냥. И для этого пастора уже забота, что он будет делать после этой конференции. 그러니까 본인은 은혜 하나도 못 받는 거예요. И сам лично не может получить благодати. 그게 바보 아닙니까? Разве не это глупость? 꼭 바보 흉을 내야 바보입니까? Разве человек, который делает глупый, разве его называют только глупым? 그 제일 은혜를 받아야 될 사람이에요. Тот человек, который больше всего должен получить благодать. 바로 그 교회가 제일 은혜 받아. 그 교회 요원들이 은혜 받아야 돼요. Этот пастор, даже его работники должны получить больше всего благодати. 사실은 다른 교회는 올 필요도 없는 거예요. 그거. Фактически незачем из других церквей приезжать. 그러니까 지금 우리 한국 교회는 뭐든지 내가 볼 때는 거꾸로 하고 있습니다. Но сейчас, как касается церкви Кореи, делают совсем иначе. 지금 제가 세계 교회는 제가 볼 때는 제 눈으로 볼 때는 전부 거꾸로 하고 있습니다. Когда я смотрю на церкви этого мира, они делают совсем наоборот. 거기에다가 거꾸로 된 것까지 갖고 와서 세계다 주장까지 합니다. И даже делая наоборот, они мне еще указывают, что я должен делать. 근데 속으로 웃고 맙니다. 바보 같은 소리 하지 마라. Но я про себя смеюсь и говорю, не делайте такие глупые дела. 그 사람들 나를 보고 교만하다고 합니다. А эти люди, смотря на меня, говорят, что я гордый. 난 그 사람 보고 바보라고 Но 생각합니다. я думаю, что они глупые. 교회가 뭐 해야 됩니까? Что должна делать церковь? 어떤 게 중요합니까? Что важно? 그러니까 중요한 건 구분 모양 가네요. Нужно различать, что важно, а что менее важнее. 제가 부목사 때 담임 목사님 찾아갔습니다. И тогда, когда я был еще пастором, 목사님 저는 교회와 복음과 목사님 위해서 세월을 걸 각오를 갖고 있다고 그랬어요. был человек, который сказал, пастор, я могу за вас отдать свою жизнь. 그 목사님이 뭐 언제나 안 그랬냐 그랬습니다. Я сказал, ну разве не было таких моментов до сих пор? 그러나 교회에 서가지고 말이야 자꾸 부목사가 말이야 전사님도 많이 있는데 심부름하고 마사는 이게 내게 맞지 않다고 그랬습니다. Я сказал, что много даже проповедников, которые окружают меня, и мне не нравится, когда они ухаживают за 내가 мной. 가장 편안한 자리에 제일 앞자리에 앉아서 내가 목사님 설교에 은혜를 받아야 돼. Я сказал, что мне нужно на самом удобном месте сидеть на первых местах для того, чтобы получать благодати от слова пастора. 그러더니요 이 목사님 좀 화를 낼 줄 알았는데 저를 탁 쳐다보더니 맞다는 거예요. И этот пастор, который сидел рядом со мной, он посмотрел и сказал, это верно. 그게 바로 목사들이 가진 병이다. Вот это то, что нужно, необходимо пастору. 자네 마음대로 편한 자리에 앉아 은혜 받아라. Необходимо, чтобы вы сидели на самом удобном месте и получали больше всего благодати. 내가 그 교회 그만두고 이제 나올 때까지요 영도 올 때까지 저는 예배 때 은혜 받았습니다. Тогда, когда я еще был в этой церкви и еще не выехал, я больше всего получал в этой церкви благодати. 정말 목사님 설교를 하나님의 말씀으로 경청했어요. Я действительно принимал слово пастора как за слово Бога. 그래서 중요한 기도 제목 같은 거는 다 받아 적고 기도했어요. И даже я выводил для себя тему молитвы и молился на эти темы. 완전히 똑같은 목사님인데 완전 새롭게 보이는 거죠. Но один и тот же пастор, но я вижу уже иначе его. 나는 전에는 뭐 신부로 왔다 갔다 은혜 못 받을 때는 그 목사님이 너무 이상하게 보였어요. Тогда, когда я вижу, что пастора не могут получать благодать, я смотрю на них как на странных людей. 제가 은혜 받으니까 완전 하나님의 종으로 보였어요. Но тогда, когда я получил сам благодать, я увидел, что они являются рабами Божьими. 그러면 신자들의 삶은 뻔합니다. Тогда, что представляет из себя жизнь верующего человека? 전혀 안 중요한 거, Люди 중요한 делают, 건 안 하고 안 중요한 거 전부 생을 다 뺏깁니다. все люди, даже верующие, свою жизнь отдают на ненужное. 그래서 언약 굳게 붙잡고 기도 응답부터 받아라. Из этого необходимо прежде всего ухватиться за завет и молиться. 이걸 중점적으로 하고 나머지는 대강대강하라. А все остальное нужно делать только поверхностно. 그래서 뭐가 중요한 게 뭐가 있습니까? Тогда что является более важным? 그래서 우리 교회에서 혹시 무슨 당연히 뭐 얘기 목사 뭐 하면 저는 뭐 생각해보지도 않고 예, 그렇게 합니다. И точно так же в моей церкви я тоже разделяю те дела, которые важны и менее важнее. 그 별 중요하지도 않은 거 뭐래요. Что нужно, зачем нужно делать дела, которые не так важны? 그러면 작은 문제가 생길 수 있습니다. Тогда могут возникнуть какие-то проблемы. 뭐 문제 생기면 그 순간에 뭐 순발력을 가지고도 해낼 수 있는 거 아닙니까? И эти проблемы можно разрешить каким-то способом. 그러니까 우리가 지금 굉장한 거를 놓치고 있습니다. И сейчас мы теряем самое важное. 오늘 여러분들은 하나님 앞에서 중요한 음성을 잘 들어야 될 것입니다. И сегодня каждый из вас должен услышать важный голос Бога.
중앙아시아와 러시아에서 뭐가 중요합니까? Что более важно в Средней Азии и также в всей России? 여러분 자신에게 뭐가 중요합니까? Для вас что более важное? 일입니까? 여러분이 일을 많이 하는 것이 중요합니까? Важна разве работа? 교회 안에 뭐 자리입니까? Или какой-то пост в церкви? 그건 중요한 게 아닙니다. Не это важно. 여러분이 응답받아야 됩니다. Важно, чтобы вы получили ответ. 이게 시작입니다. Это есть начало. 응답 못 보고 하늘 이거는 하면 나중에 죽습니다. Не получая ответа, что бы либо делали, вы терпите крах перед Богом. 결국은 언약대로 응답됩니다. В конце концов, все равно получится, так как вы получили ответ, и если будете держать этот совет Божий. 여러분 이것을 대강한다고 하면 불신자와 다를 바가 뭐 있습니까? Если вы поверхностно держите завет и поверхностно молитесь, то нет никаких отличий от неверующих людей. 그래서 지금 오늘날 세계 교회는 문을 닫게 됐습니다. И потому сейчас Всемирная Церковь, они почти закрываются двери церкви. 그리고 지금 굉장한 위기들이 지금 다가오고 있습니다. И сейчас мы видим, какие происходят трудные положения, и наступает кризис. 빨리 응답받아야 되고 Но быстрее нам нужно получить ответ. 자, 그러면 세계 복음화의 진행입니다. И мы сегодня будем говорить с вами о продолжительности всемирной евангелизации. 성경을 한번 읽어보겠습니다. Давайте рассмотрим Слово Божье. 사도행전 16장입니다. Деяние 16 глава. 12절에 보니까 12 стих. 13절에 안식일에 우리가 기도처가 있는가 하여 그랬습니다. То есть 13 стих. В день же субботний мы вышли за город к реке, где по обыкновению был молитвенный дом. 문밖 강가에 나가 거기 앉아서 모인 여자들에게 말하더니 И севшие разговаривали с собравшимися там женщинами. 특히 16절에 보니까 우리가 기도하는 곳에 가다가 그랬습니다. И 16 стих. Случилось, что когда мы шли в молитвенный дом, 여러분 꼭 기억하시기 바랍니다. 세계 복음화를 위한 진행은 и необходимо нам твердо запомнить, что продолжительность всемирной евангелизации 여러분들이 날마다 기도의 힘을 얻어야 됩니다. зависит, как насколько вы будете получать силу молитвы. 이게 세계 복음화 진행의 첫 번째입니다. Это есть первый пункт, который необходим для продолжительности всемирной евангелизации. 오늘 아침에 여기 오신 분 가운데 거의 다가 식사는 다 했을 것입니다. Большинство из нас, присутствующих в этих местах, наверняка позавтракали утром. 뭐 나름대로 다 식사 안 하신 분도 하신 분도 다 어느 정도 됐기 때문에 여기 오셨을 것입니다. Так, может быть, кто-то не позавтракал, но некоторые позавтракали, но все равно вы присутствуете на этих местах. 그러나 우리가 가장 빠뜨리기 쉬운 것이 이 부분입니다. Но самое важное, что мы можем упустить, это ответную молитву. 이게 되지면요 기적이 일어납니다. Если мы будем только получать ответную молитву, то произойдет чудо. 여러분이 날마다 기도의 힘을 얻어야 됩니다. Вам ежедневно необходимо облачаться в силу молитвы. 오늘 13절에 안식일에 우리가 기도처가 있는가 하여 가다가 13 стих говорит: «День же субботний, мы вышли за город к реке, где по обыкновению был молитвенный дом». 이게 세계 복음화의 진행의 첫 번째 방법. Это есть первый способ для того, чтобы нести продолжительность всемирной евангелизации. 예, 이걸 막는 것은 막입니다. Препятствовать этому делу – это бесы. 여러분이 이것만 되지만 큰 역사가 일어납니다. Если вы только будете получать ответы на ваши молитвы, то произойдет великое чудо. 하나님이 주시는 여러분의 힘을 얻으면 굉장해집니다. Если вы приобретете ту силу от Бога, то произойдет великие дела. 창세기 13장 18절입니다. Если посмотреть Бытие 13 главу 18 стих, 아브라함이 단을 쌓아놓고요. 날마다 힘을 얻었어. мы можем увидеть, что Авраам, он строит жертвенник и ежедневно получает силу Бога. 주위에 있는 모든 문제는 하나님이 해결하셨어요. И все окружающие его проблемы решал Бог. 창세기 14장 14절입니다. 14 глава Бытие 14 стих. 아브라함은 대강했는데도 거부가 됐습니다. Авраам, несмотря на то, что делал дела поверхностно, он стал богатым. 조카 롯은 철저히 했는데도 거지 됐습니다. Несмотря на то, что Лот, его племянник, он делал дела более тщательно, но он получил проклятие. 그러니까 이걸 잘 봐야 됩니다. И нужно разделять вот эти вещи и внимательно посмотреть на эти события. 오늘 여기 계신 여러분들이 한 분도 빠짐없이 날마다 여러분 기도에 힘을 얻는 방법을 찾아내야 됩니다. И сегодня каждый из вас без исключения должен найти ту тайную молитву, от которой вы могли бы приобрести силу. 그게 전략 중 전략입니다. Это есть одна из стратегий. 나는 기도에 힘을 얻는 방법이 없다 할 때는 여러분 틀림없이 중앙아시아에서 실패합니다. Человек, который не имеет силу молитвы, он обязательно потерпит поражение в Средней Азии. 언약을 구경만 하지
누리지 못합니다. Этот человек просто будет видеть завет, но не может насладиться. 언약은 반드시 성취되기 때문에 구경은 되어질 겁니다. Завет, он обязательно исполнится, и люди наблюдают над этим заветом. 그러나 여러분들은 누리지는 못할 것입니다. Но наверняка кто-то из вас не наслаждается этим заветом. 어떤 어려움이 와도 괜찮습니다. Какие бы трудности ни пришли, мы не должны страшиться их. 다니엘 6장 10절에 다니엘 하루에 3번씩 기도하며 힘을 얻었습니다. В книге Даниила говорится, 6 глава, 10 стих, что Даниил трижды молился в день. 22절에 보니까 하나님이 주의 천사를 보내사 22 стих там говорит о том, что Бог послал своих ангелов небесных и дал ему великий ответ. 그래서 여러분은 이걸 빨리 회복해야 돼요. И быстрее мы должны восстановиться в силе молитвы. 날마다 여러분은 기도에 힘을 얻는 방법. И ежедневно, чтобы мы могли приобрести эту силу молитвы. 사람 따라 조금 다를 수도 있습니다. Может быть, каждый человек иначе думает об этом. 막 소리를 막 내서 기도하는 사람이 힘을 얻는다면 소리를 내시기 바랍니다. Те, которые думают, что если громко будут молиться, то получат силу молитвы, молитесь громко. 특별한 장소에 가서 기도해야만 응답이 이게 힘나는 사람 그렇게 하시기 바랍니다. Если думают, кто-то на особенном месте я буду молиться, то получу силу молитвы, молитесь на особенном месте. 그러나 저는 굉장히 힘을 얻는 기도할 때 저는 굉장히 좀 조용히 합니다. Тогда, когда я получаю силу молитвы, для меня кажется, это более тихая молитва. 그건 제 방법입니다. Это мой способ. 여러분 나름대로 이걸 회복해야 될 것입니다. И вы должны каждый по своей именно, по своей способности применять эту молитву. 하나님은 살아계십니다. Бог, Он живой. 성경은 진리입니다. А Слово это есть истина. 지금도 성취됩니다. Оно и сейчас исполняется. 안 되는 이유는 여러분이 지금 여기가 걸렸고 여기가 더 걸렸습니다. А причина, почему у нас нет ответа, либо мы находимся в этой проблеме или в следующей. 여러분의 학벌, 경험, 매너 모든 거 상관없이 무너지게 됩니다. Независимо от вашего уровня образования, независимо от вашей способности, обязательно завет исполнится. 제가 아는 분 한 분은 육군 사관학교를 나왔습니다. 군 사관학교. И я знаю одного человека, который учился, 근데 이분이 장교가 됐습니다. и он стал, значит, офицером, 근데 굉장히 그 인격이 훌륭합니다. и даже он был очень знаменитым человеком. 그 신앙생활도 참 잘합니다. И также вел очень верующую жизнь, преуспевал в верующей духовной жизни. 이 사람은 은혜 받는다 이런 말을 잘 모릅니다. И он не знал такие слова «получить благодать». 워낙 자기 인격 가지고 고상하게 살아갑니다. Почему? Потому что он так был знаменитым и жил своей знаменитостью. 그리고 아주 생활이 바릅니다. И также вел правильные нормы жизни. 나는 그 사람에 가서 메시지 할 수가 없어요. И я не мог просто подойти этому человеку и сказать о Слове Божьем. 내보다 더 바르다니까. Потому что он более правильный, чем я. 나는 그 사람에 가서 이렇게 살아라 저렇게 살아라 그 말을 한 번도 안 했습니다. Я не могу подойти этому человеку и сказать, живи так, живи этими способами. 나보다 더 잘하는데 보죠. Потому что он более лучше живет, чем я. 근데 이 사람이 나보다 모자란 한 개 딱 있습니다. Но есть одно, что у него нет, что есть у меня. 나는 날마다 기도에 힘을 얻어야 생각하는데 그 사람은 그렇게 생각하지 않습니다. Я ежедневно получаю силу молитвы, но он этого не может получить. 오히려 막 기도하는 사람 좀 이상하게 봅니다. Наоборот, он молится, и у него какие-то происходят странные дела. 왜냐하면 이상한 사람이 많으니까요. Потому что в окружении у него много странных людей. 근데 이 사람이 어느 날 결정적인 순간이 왔습니다. Но однажды у него пришло время, когда он сделал решение. 사령관이 될 수 있는 자리에 지금 와서 군에서 제일 높은 사람이 될 가능성이 있어요. И у него была возможность для того, чтобы достигнуть пост больше офицера. 그런데 암이 딱 걸린 것입니다. И он заболел болезнью рака. 근데 병원에서는 가능성이 없다고 그랬어요. И больница сказала, что нет возможности для исцеления. 근데 이제 문제는 이 사람의 이제 생각입니다. И проблема в том, что он начал думать. 별을 3개나 달고 있는데 굉장한 자기의 어떤 걸 나타난 것입니다. И он подумал, что у него на погонах 3 звезды. Но какое отношение имеют эти звезды к его болезни? 문제는 이제 이게 다 무너지는 거예요. Проблема, он должен избавиться от этого. 그 별극이 뭐 필요 있습니까? Какая же сила в этих звездах, которые на погонах у него? 곧 죽을 것인데. Если он умирает. 그러니까 이 사람 내가 표정을 봤습니다. И я посмотрел на его внешность и на его выражение. 모든 게 전부 다 무너져 버리는 것이다. Мне казалось, что все у него рушится. 이게 무너지는데 은혜를 받아 무너지는 게 아니고 이 내가 왜 이럴까 하는 다 무너지는. Не от того, что он получил благодать, у него все разрушилось, но от того, что он думал, почему я такой? 제가 찾아갔습니다. Я пошел к нему. 장군님은 군대 장군으로서 많은 것을 경험했을 겁니다. И я сказал, вы наверняка начальник, испытали многое за всю свою жизнь. 그리고 너무너무 훌륭한 신자였습니다. И я сказал, что у вас было знаменитое начало. 그러나 하나가 안 되고 있습니다. Но одно, что у вас не получается, 하나님의 능력을 모르고 있습니다. вы не знаете силу Бога. 장군님은 그 앞에서 기도할 수 있는 비밀이 없다. У вас нет тайны, потому что и вы не можете молиться. 그래서 이제 끝장난 것이다. И вот так закончим разговор. 장군님의 생은 끝장난 것이다. Я сказала, что вашей деятельности теперь пришел конец. 마지막 할 말 하나 하러 왔다. Я сказала, я хочу сказать вам последнее и уйти. 정말 예수 믿느냐? Действительно, вы верите в Иисуса? 예수 믿음으로 말미암아 구원받는 사실을 알고 있냐? Знаете ли вы, что верой Иисуса можно получить спасение? 예수님만이 길이 된다는 사실을. Знаете ли вы, что только Иисус является путем?
예수 믿지 않고는 창세기 3장 문제 해결 안 된다는 사실을 Знаете ли вы, что не веря в Иисуса нельзя решить проблему 3 главы Бытия? 예수 아니고는 천국 들어갈 수도 없다는 사실을 알 수 있느냐? Знаете ли вы, что не веря в Иисуса нельзя войти в Царствие Божье? 예수님을 구주로 영접한 적이 있느냐? И приняли ли вы когда-нибудь в своей жизни Иисуса как своего Спасителя? 묻는 질문에 전부 no 했습니다. И на все проблемы Он сказал «нет». 그러면 새로 믿어야 되는 것이다. Тогда что же может произойти в вашей жизни нового? 예수 믿어야 되는 것이다. Нужно верить в Иисуса. 그래가지고는 40몇 년 만에 예수님을 구주로 영접하는 기도를 했어요. И за 40 лет своей жизни Он принял Иисуса. 예, 얼마나 사람들이요 안 깨달아지는지 모릅니다. Насколько люди не могут понять этих вещей? 그런데 여러분들은 틀림없이 중앙아시아 러시아 살릴 수 있는데 여기에 걸리고 여기에 걸립니다. Вы можете спасти Среднюю Азию, но если вы находитесь в проблеме молитвы и завета и в силе молитвы, то этого невозможно сделать. 예, 분명히 구원받았습니다. Вы получили спасение, это 여기 точно. 계시면 예수 믿으면 구원받습니다. Каждый из нас получил через веру в Иисуса спасение. 그런데 중앙아시아와 러시아를 뭐 때문에 세계복음을 못하느냐 하는 이유입니다. Но есть причина, почему мы не можем до сих пор привести Среднюю Азию и даже всю Россию Евангелию. 확실하게 해야 될 것과 대강해야 될 것을 구분 못 해버려요. Потому что мы не можем еще различать, что более точно мы должны делать и что более поверхностно мы должны делать эти вещи. 그리고 날마다 주시는 하나님의 기도의 힘을 회복해야 됩니다. Не нужно восстановиться нам в силе молитвы, которую Бог дает ежедневно. 예레미야 33장 3절에 너는 내게 부르짖으라 내가 네게 응답하겠고 Иван, и также Иеремия, 33 глава, 3 стих говорит, что «воззови ко мне, и я отвечу тебе». 6절에서 9절에 모든 것을 회복시키겠다 그랬습니다. И 6-9 стих говорит о том, что Бог восстановит нас ко всем положениям. 오늘 사도행전 16장 6절에서 40절 한 군데만 봐도 굉장한 답이 나옵니다. Даже если посмотреть сегодня 16 главу Деяния, с 1 по 40 стих, мы можем увидеть удивительные дела. 사도행전 16장 6절에서 10절에 보니까 전도 문이 막혔습니다. И если посмотреть 16 главу 6 по 10 стих, там были заперты двери благовестию. 이때 바울은 뭐하고 있느냐가 중요합니다. И важно, что же тогда решил делать Павел? 아시아를 전도하고 있는데 문이 다 막혀버렸습니다. Когда Павел благовествовал Асии, все двери благовестия были заперты. 예, 이때 바울은 뭐하고 있었습니까? Что тогда делал Павел? 드로아에서 기도하고 있었습니다. Он молился в Тиране. 그러니까 기도의 힘을 얻고 있었단 말이에요. И он получал, то есть силу молитвы. 그러다가 사도행전 16장 오늘 13절에 보니까 마게도냐로 가게 됩니다. 16 глава 13 стих, там мы можем увидеть, что он идет в направлении Македонии. 루디아를 만났습니다. Он встречается с Лидией. 시대적인 복의 문이 열렸습니다. И открываются у него двери к этой эпохе. 뭐 하러 가다 열린 줄 아십니까? Как же эти двери открылись? 기도처가 있는가요? 가다가. Он шел для того, чтобы найти молитвенный дом и встретился с этой женщиной. 사도행전 16장 16절 18절에 귀신 들리는 사람이 치유받았습니다. 16 по 18 говорится, как человек, который был бесноватым, он получил исцеление. 예, 그게 문제가 아닙니다. Не в этом проблема. 이때 바울이 뭐하고 있는 줄 Что 아십니까? же тогда делал Павел? Нужно посмотреть на эти вещи. 기도하는 곳에 가다가 그랬습니다. Здесь говорится, что случилось, когда он шел в молитвенный дом, случилось это исцеление. 사도행전 16장 19절 40절에 감옥소 안에 기적이 났습니다. Даже 16 глава с 19 по 40 стих там случается чудо в темнице. 이게 문제가 아니다니까요. Не в этом проблема, что он освободился. 이때 바울이 뭐하고 있었느냐? Важно посмотреть, что же делал Павел в темнице. 기도하고 있었습니다. Молился. 이게 중요합니다. Это важно. 세계복음화의 진행 첫 번째. Это продолжительность семейной евангелизации. Это первое, это сила молитвы. 여러분 꼭 명심하시기 바랍니다. Обязательно нам нужно быть внимательным на этот факт. 저는 이 러시아 쪽에 오기만 하면은 뭐 하나 이상한 느낌 하나 있어요. Как только я приезжаю в сторону России, я чувствую одно. 나는 러시아 쪽이라든지 중앙아시아는 처음 왔는데 막 거의 비슷한 동네 아닙니까? Что касается России, я посетил несколько раз, а Средней Азии только впервые, но есть что-то похожее. 나 특히 러시아인들 얼굴 쳐다보면은 분간 안 되는 게 하나 있습니다. Особенно, когда я смотрю на русских людей, я не могу различить. 이 사람이 지금 알아듣는지 못 알아듣는지 Я не могу понять, он понимает сейчас это слово или не понимает. 그게 은혜를 받는 건지 안 받는 건지 Я не могу понять, получает он благодать сейчас или не получает. 그리고 지금 듣고 있는지 안 듣고 있는지 알 И 수 вообще, он слушает сейчас или не слушает. 그게 러시아인의 특징이에요. Вот это особенность русского народа. 근데 이게 알아듣는지 모르는지 알 수가 Я 없어요. не могу понять, понимает ли он эти слова или не понимает. 이 틀림없이 알아들으면 역사를 날 것인데 말이에요. Если понимает человек, то обязательно будут чудеса. 여러분들이 세계 복음화의 시작은 기도 응답의 언약부터 붙잡고 결론 내야 됩니다. Необходимо, чтобы мы сделали для себя вывод, что начало семейной евангелизации – это ответ на молитву. 여러분 세계 복음화의 진행 첫 번째는 뭐냐? 날마다 하나님 주시는 힘을 얻어야 됩니다. А продолжительность семейной евангелизации заключается в том, сила молитвы, которую дает нам Бог ежедневно.
오늘 다 아마 아침 식사하고 다 여기 오셨죠. Сегодня каждый из вас наверняка позавтракал и пришел сюда. 또 이런 마치고 나면 식사하고 또 뭐 이렇게 또 저녁을 기다리겠죠. И по окончании наверняка вы пойдете обедать и будете ждать вечернего служения. 예, 그거는 누구나 다 하는 겁니다. Каждый это уже знает, что нужно делать. 예, 여러분이 그 진행 속에서 이게 되느냐 안 되느냐 이게 모든 걸 좌우합니다. Но важно в вашей продолжительности, есть ли это сила молитвы или нет. 예, 이것만 정말 되진다면 역사는 납니다. Если только у вас есть сила молитвы, то все остальное получится. 그래서 오늘 점심 식사하고 돌아가시거든 다른 스케줄도 중요하지만은 가장 중요한 시간표 하나 만드세요. После обеда, конечно, важны другие программы, но сделайте для тебя более важное время. 여러분 오늘 점심 먹고 난 뒤에 여러 가지 일이 있을 것입니다. После обеда, может быть, важны другие дела. 그러나 가장 중요한 시간을 빠뜨리지 마세요. Но не упускайте самого важного времени. 성령 충만한 힘을 얻으시기 바랍니다. Приобретите силу исполнения Святого Духа. 그걸 보고 정식이도록 합니다. Это есть молитва определенное время. 5분만 해도 됩니다. Достаточно 5 минут. 근데 이거 하는 게 뭐 힘들 거 아무것도 없지. Нет ничего трудного в этой молитве. 저는 이걸 하루에 한 3번씩 합니다. Этой молитве я молюсь трижды в день. 아침에도 일어나서 제가 제일 먼저 한 게 간절한 기도였습니다. Первое, что я делаю после того, как я встал утром, это искренняя молитва Богу. 제가 모든 피곤함 거 모든 거 다 회복될 정도로 기도했습니다. Я молюсь так, чтобы вся усталость от меня ушла. 이게 중요합니다. Это очень важно, молитва определенное время. 그래서 여러분 이것만 회복되면요 세계복음만은 그대로 힘있게 진행되기 Если вы только приобретете успех в этой молитве определенное время, то евангелизация мира, она будет. 그리고 여러분들은 이 기도를 계속하다 보면은 시대적인 응답이 오게 돼 있습니다. И если вы будете молиться этой молитве определенное время, то придет успех и даже ответ на эту эпоху и на этот век. 예, 이 중앙아시아 살릴 수 있는 답이 나오게 돼 У 있습니다. вас будет ответ для того, чтобы спасти Среднюю Азию. 그 무시기도입니다. Это и есть непрерывная 자, молитва. 그때부터 무시로 막 기도 на오게 되는 것이죠. И с того времени вы молитесь, это время молитесь непрерывной молитвой. 여러분이 중요한 문제라고 기도하기 시작하면 기적이 일어나게 돼 있습니다. Тогда, когда у вас какие-то более серьезные проблемы, молитесь и проявится чудо. 그게 집중기도입니다. Это и есть сосредоточенная молитва. 여러분 하나님의 기적이 일어나게 돼 있습니다. Бог, Он обязательно проявит силу 자, свою. 세계복음화의 진행입니다. Это и есть продолжительность всемирной евангелизации. 유학도 하는데 왜 이걸 못합니까? Если вы даже приехали как студент в другую страну, почему вы не можете молиться этой молитвой? 혹시 구원 못 받은 거 아닙니까? Может быть, вы еще не получили спасение? 악자같이 그 어려운 뭐 따라라 이상한 소리 하는 러시아 공부도 하는데 왜 이걸 못합니까? Почему мы преодолеваем такие трудности в России, но почему не можем молиться на эту молитву? 나는 러시아 말 들으면 뭐 말인지 하나도 뭐 배우지 못하겠어. Я не знаю, что говорят по-русски и не могу понять это. 뭐를 뭐 혀를 뭐 따라라 하니까 나는 이게 뭐 말인지 Я не знаю, что говорит, потому что так быстро говорят. 그 어려운 말도 배우는데 왜 이걸 못합니까? Даже вы учите такой трудный язык, почему вы не можете молиться этой молитвой? 혹시 구원 못 받은 거 아닙니까? Может быть, вы еще не получили спасение? 혹시 지옥 갈 사람이 아닙니까? Может быть, вы люди, которые идете в ад? 나는 아무래도 그렇게 결론이 나오는 거 있죠. Можно сделать такой итог и такое заключение. 아, 이 좋은 걸 왜 안 합니까? Если есть такое хорошее, почему мы не можем использовать 혹시 это? 머리로만 구원 받은 거 아닙니까? Может быть, вы только получили спасение своим разумом? 실제적인 구원을 받으면 이 되질 것인데. Если мы получили реальное, настоящее спасение, то у нас будет молитва, мы будем иметь молитву в этой успех. 그러면 뭐 중앙아시아고 러시아 전체를 다 뒤집을 수 있는 거 И 아니에요? тогда вы можете изменить и Среднюю Азию, и всю Россию. 예, 교리적으로 내가 말 못하겠지만요, 제가 진심으로는 그렇게 생각하고 있습니다. Я так думаю. 진짜 구원의 축복받았다면요, Если вы действительно получили благословение спасения, то вы будете молиться этими молитвами. 정말 구원의 축복받으면요, 이게 제일 잘 들려요. Если вы получили действительно благословение спасения, то вы можете молиться этими молитвами. 나는 옛날에 구원의 참된 비밀이 없을 때는 제일 안 되는 게 이거였어요. Когда я раньше не имел тайны моего спасения, то я не мог молиться этими молитвами. 시간 나면 미친 듯이 돌아다니고 전화를 했으면 했지, 나 이건 안 했거든. Только было у меня появлялось свободное время, я ходил и гулял, и также звонил людям. 내가 눈이 캄캄해지도록 책을 봤으면 봤지, 이건 내가 안 했거든. Я лучше почитал бы какую-то другую литературу, но я не молился. 악자같이 밥 먹고 간식 먹고 먹는 거 다 챙겼으면 챙겼지, 나 이건 안 했거든. Лучше бы я поел что-нибудь вкусного, но я не молился этими молитвами. 알고 봤더니 제가 그때 구원을 못 받았댔어요. Но тогда, когда я узнал, я подумал, что я еще не получил спасение. 나는 구원받고 난데 제일 먼저 시작된 게 이겁니다. После того, как я получил настоящее спасение, я начал молиться этими молитвами. 얼마나 감사한지 응답한 게. Насколько я благодарен за это Богу. 그 여기 이 축복을 누리다 보니까 다른 것 좀 볼 수 없는 그런 이 시간이 바빠졌습니다. Когда вы получаете такое благословение, то вы не будете уже видеть постороннего. 오늘 여러분들이 예사로 듣지 마시고 정말 시작해야 되겠습니다. И сегодня не пропускайте это мимо своего слуха, но внимательно будьте на это слово. 아, 여러분이 지금
돈이 생길 일이 있다고 하면 열심히 하지 않습니까? Если у вас есть возможность заработать много денег, вы наверняка будете вкладывать все свои усилия. 이 돈보다 더 중요한 것인데요. Но эти молитвы, они более важны, чем деньги. 여러분 혹시 성공될 가능성이 있을까 싶어서 유학 가서 공부하고 하는 거 아닙니까? Может быть, у вас есть успехи для того, чтобы преодолевать именно в своей жизни, и вы идете за границу учиться. 그럼 Почему? 이거는 뭐 확실한 것인데요. Тогда вам нужно быть уверенным в этих молитвах. 구원받은 하나님의 백성이 세계복음화의 진행 가운데 가장 중요한 것이 뭐냐? 힘을 얻는 것입니다. И спасенный Божий народ, прежде всего для всемирной евангелизации, он будет приобретать силу молитвы. 두 번째입니다. И во-вторых, 세계복음화의 진행 두 번째입니다. второе, что касается продолжительности всемирной евангелизации. 성경적인 방법으로 전도해야 됩니다. Необходимо благовествовать по библейским методам. 성경적인 방법으로 전도하면 여러분들은 세계복음화 되게 돼 있습니다. Если вы будете использовать благовестие всемирные способы, то есть библейские способы, то будет успех. 여러분이 정말로 여기 힘을 얻는다고 하면은 성경적인 전도 방법은 되게 돼 있습니다. Если вы приобретете силу молитвы, то вы будете использовать эти библейские методы благовестия. 정말로 놓치지 마시기 바랍니다. Не упускайте этой возможности. 성경적인 전도 방법은 어떤 것입니까? А что из себя представляют эти библейские методы? 꼭 기억하셔야 됩니다. Нужно их запомнить. 높은 사람일수록 많이 가진 사람일수록 숨은 문제가 있습니다. Человек, который больше имеет пост или больше имеет положение, у него проблема в дыхании. 이걸 풀어줘야 되는 것입니다. Нужно именно проблема, то есть в тайне то, что он спрятал, это нужно разъяснить ему. 여기 앉아있는 사람 다 그리스도로 완전 담난 사람 아니면요 전부 심각한 문제 다 갖고 있습니다. Каждый из нас, конечно, еще не приобрел ответа Христа, у каждого из нас еще есть серьезные проблемы. 예를 든다면은 제가 여기 원래 다스겐트 갔다 이리 왔습니다. И я как уже говорил, что я из Ташкента приехал сюда, 사업 잘하는 분이 저를 안내하러 나왔습니다. и пришел человек, встретил меня человек, который имел успех в бизнесе. 전혀 문제가 없는 것처럼 보이죠. Человек, у которого вроде бы нет никаких проблем. 사람이 아주 똑똑하더라고요. Очень умный человек. 그런데 그 사람이 심각한 문제가 있는 Но у него есть серьезная проблема одна. 거예요. 그 문제를 우리가 팀 사역자 가서 풀어버린 것입니다. И эту проблему он разрешил через командное служение. 그러니까 이 사람 완전 답을 내버린 거예요. Этот человек приобрел совершенный ответ. 제가 가니까 제보가 자기는 나는 완전 탐났습니다. И тогда, когда он встретил меня, он сказал, я приобрел этот совершенный ответ. 그런데 그 사람 얼굴 모양을 딱 보니까요. 은혜 안 받으면 그렇게 할 사람이 아니에요, 제가. Но я посмотрел на его внешность, но не показалось, что он получил столько много благодати. 그럼 무슨 답이 났나 말이야. И я спросил, какой же это за ответ? 그러니까 장례식 하는데 자기 아버지가 돌아가서 장례식을 했다고 하는 거예요. И он говорит, что отец мой умер, и нужно было совершить обряд похорон. 근데 그 죽은 아버지가 이상하게 이제 뭐 죽어버서 끝난 거 아닙니까? И так как отец умер, все, его жизнь уже закончилась. 그 자기 이제 부인에게요. 귀신이 들려버린 거예요. И бесы, которые были на отце, они перешли на его жену. 자기는 충격받은 것이지. И от этого он был шокирован. 이게 왜 이러는가 말이야. Почему это случилось? 아버지 흉내를 그대로 낸단 말이야. И то есть, так как проявлялось на отце, проявлялось тоже на его жене. 이게 아버지가 죽어서 귀신 된 게 아니고 지금 귀신이 그걸 그렇게 하는 것이죠. То есть не из-за того, что отец умер и стал бесами, но эти бесы работают. 그러면 그 문제는 틀림없이요 남편 가족에게 오게 돼 있습니다. И тогда обязательно эти проблемы придут придут в эту семью. 그 이분이 늘 고민인 거죠 이게 지금. И для этого человека это было проблемой. 그래서 지금까지 한 번도 그 답을 지금 못 찾은 겁니다. И этот человек не мог приобрести ответа, как избавиться от этого. 그러다가 우리 여기 지금 이 다시겐트 선교사님들하고 팀 사역자를 만나 이 사람 딱 답을 얻은 거예요. Этот человек, он встретился в Ташкенте с служителями командного служения и приобрел ответ. 그러니까 1분 만에 사람이 순식간 싹 바뀌어버린 거죠. И в тот момент, когда он приобрел ответ, он изменился. 그게 전도입니다. Это есть благовестие. 그래서 우리는 성경적인 전도로 해야 돼요. И нам нужно вести библейские способы благовестия. 성경이 원하는 전도는 뭡니까? А что является библейским способом благовестия? 상대방이 가지고 있는 문제에 답을 주는 것입니다. Необходимо дать ответ на проблему тому человеку, нашему собеседнику, который разговаривает с нами. 창세기 3장에 관한 문제를 다 가지고 있습니다. И знать и говорить о том, что произошло в 3 главе Бытия. 그래서 하나님은 그리스도를 보내셨습니다. И потому Господь посылает Христа. 이 그리스도를 영접하면 하나님의 자녀가 되는 것입니다. И если мы только примем Христа, то мы станем чадами Божьими. 그리고는 권세가 생겨나는 것입니다. Но тогда появляется власть. 요 말을 해주면 됩니다. Нужно только говорить об этом. 그러면 이 비밀을 계속 누리기를 시작하는 것입니다. Тогда необходимо, чтобы человек мог наслаждаться этой тайной. 그게 다락방입니다. Это будет в горнице. 이제 구원받은 자에게 사도행전 2장 응답이 계속 오게 돼 있습니다. И такому человеку, спасенному, будет приходить постоянно ответы 2 главы Деяния. 다락방입니다. Это есть горница. 그러면 이 부분을 중앙아시아 전체에다가 러시아 전체에 확산시킵니다. И необходимо распространять это движение горницы по всей Средней Азии и по всей России.
초대교회 전략이에요. Это стратегия Первоапостольской церкви. 우리는 지금까지 교회 오는 이유도 모르고 전도하는 이유도 모릅니다. До сих пор мы не знаем, почему мы выходим в церковь, почему нам нужно благовествовать. 그냥 막 사람 다 끌어오려고 하니까요. Мы просто хотим привести человека в церковь. 오늘 여기 계신 여러분의 숨은 문제를 그리스도 이름으로 꺾으시길 바랍니다. Я сегодня желаю, чтобы, если есть проблемы, которые спрятались у вас внутри, разрешите их Христом. 혹시 이 자리에 여러분 부모님에게 영적인 문제 있었다고 생각되는 분 없습니까? Может быть, среди нас есть тот человек, который думает, что у его родителей духовная проблема. 여러분이 그리스도로 완전 답 안 내면 Если вы не определите ответ Христа, 여러분에게 오게 돼 있습니다. то эта проблема может прийти и на вас. 이 숨은 영적인 문제는 반드시 전달됩니다. Эта духовная проблема, которая спрятана на ваших родителей и на ваших детей, она обязательно передается. 틀림없습니다. Обязательно случится такое. 여러분 집안의 영적인 문제라든지 이상한 하여튼 굉장한 문제는 틀림없이 여러분 자손에게 전달되게 되어 있습니다. Если в вашей семье какая-то странная проблема или духовная проблема, она обязательно передастся на ваших детях. 그럼 여러분에게 오게 되어 있습니다. Эта проблема также может прийти и до вас. 그리스도 비밀 누림으로써 해결되는 것입니다. Но вы будете получать решение, когда будете наслаждаться тайной Христа. 그게 전도입니다. Это есть благовестие. 계속 응답받는 것이 다락방입니다. Постоянно получать ответ – это место горницы. 그러니까 빨리 성경적인 전도 방법을 깨달아야 됩니다. И быстрее нам нужно осознать библейские методы благовестия. 지금까지 자꾸 교회 오라고 합니다. До сих пор мы все время тащили людей с собой в церковь. 이 사람이 교회 올 이유가 없는 거 아니에요? А у этого человека нет причины. Зачем мне идти в церковь? 억지로 사람을 자꾸 모으려고 하니까 더 도망가는 것입니다. Мы насильно ведем человека в церковь, а он убегает от нас. 여러분 세계적인 성경적인 전도 방법을 깨닫게 되면 세계복음화의 진행은 되게 돼 있습니다. Если вы только поймете библейские методы благовестия, то продолжительность Евангелия будет иметь успех. 이걸 보고 초대교회에 일어났던 다락방 운동이라. Это есть именно движение горницы, которое происходило в Первоапостольской церкви. 자, 두 번째입니다. Во-вторых, 이제는 여러분이 응답받으면 관련되어 있는 사람과 통한 관련 전도 운동이 계속 일어나는 것입니다. и если вы теперь будете получать ответы, то будут люди, которые будут связаны с вами. 인간이 드러나지 않은 숨은 문제를 풀어주는 것이 전도입니다. Это тот человек, который раскрывает ту тайную проблему, которая у человека, это есть благовестие. 이게 해결되고 나면은 친척, 가족에게 자꾸 관련되게 돼 있습니다. А если эта проблема решится, то эта проблема будет решаться также у связанных с теми людьми или с семьей. 이 문제를 푸는 걸 보고 팀 사역이라고. И это есть командное служение. 성경 있는 걸 잘 안 보세요. И внимательно посмотрите это в Библии. 마태복음 10장 1절에 40절에 예수님이 제자를 내보내 전부 관련된 사람에게 내보냈습니다. Точно так же от Матфея 10 глава с 1 по 42 стих Иисус отправляет учеников, которые связаны были с ними. 그냥 가서 이 얘기하면은 못 알아듣습니다. Просто нельзя было идти, чтобы они могли понять эти слова. 우리 교회에서 예수 믿게 된 집사님 한 분이 자기 가족을 찾아갔습니다. И есть в нашей церкви диакон, который уверовал в Иисуса, и он направился к своей семье. 자기 동생에게 찾아간 것입니다. Он пошел и благовествовал своему брату. 그 말하자면은 동생 시어머니가 무당입니다. А у этого, значит, брата, его теща, она шаманка. 근데 그 문제가 지금 아들에게 지금 오게 된 И 것입니다. эта проблема сейчас возникла также у его сына. 그러니까 우리 집사님 가서 얘기한 것이죠. И диакон пошел к ней, посетил этот дом и сказал. 그럼 그 가정에 찾아가서 한 10분밖에 이야기 안 했는데 그 가정에서 막 이 폭발이 터진 것입니다. 10 минут достаточно было для того, чтобы там мог произойти этот взрыв. 관련 전도입니다. Это есть благовестие, которые связаны между собой. 그래서 여러분 지금 이 중앙아시아 러시아에서 이 말 못 알아들으면 절대 전도 못 И 합니다. если мы не будем понимать эти слов, которые мы сейчас говорим, то мы не можем произвести благовестие в Средней Азии и России. 저는 전도처럼 쉬운 게 없다 생각해요. Я думаю, что нет более легкого, чем благовестие. 저는 만난 사람과 좀 얘기하다가 얘기합니다. 진실하게. И тогда, когда я встречаюсь с людьми, разговариваю, я могу искренне понять его. 나는 이런 문제가 있었다. 당신에게 진짜 숨은 문제가 없냐? Я говорю, у меня были такие проблемы, а какие ваши? 고백하게 돼 있습니다. Этот человек обязательно будет исповедоваться. 그게 알고 보면 창세기 3장 사건. И если узнать, то это проблема 3 главы Бытия. 그리스도 알면 끝나는 것입니다. Если только он узнает Христа, то придет конец этой 근데 проблеме. 이게 깨닫는 것이 아니고 해결되어 버려요. Не нужно понять, но нужно решить это. 이 중에 지금 제가 하는 얘기를 잘 들어야 됩니다. И необходимо послушать внимательно эти слова. 여러분 부모나 가족 가운데 정신질환자 있으면요 틀림없이 여러분 그냥 자손에게 관계되게 돼 있습니다. Если среди нас родственников и тоже родители есть те, которые имеют психические расстройства, то обязательно эта проблема произойдет на их детях. 그런데 그 병이 이미 생겨나 버렸으면
사실상 고치기 힘듭니다. Если эта проблема возникла уже на детях, то фактически трудно изменить и исцелить это. 지금 여러분이 그리스도로 답을 내버리면요, 그 문제는 완전히 끝나버립니다. Но если вы имеете ответ от Христа, то эта проблема полностью и совершенно она 왜 이 разрешится. 축복을 놓치겠습니까? Почему вы теряете это благословение? 여러분 틀림없이 그렇습니다. Обязательно это случится. 여러분 혹시 여러분 부모님에게 일어났던 문제가 여러분 자녀들에게 하루에 계속 전달된 걸 못 봤습니까? Вы разве не видели таких людей, которые приобретали болезни от своих родителей? 출애굽기 20장 4절 5절에 반드시 전달되게 돼 있습니다. Исход 20 глава 4-5 стих говорит, что обязательно это проклятие будет переходить из поколения в 3, поколение. 4대가 전달되게 돼 있습니다. До 3 и 4 рода. 여러분 집안에 특별한 문제를 가진 분 없습니까? Может быть, кто-то из вас в семье имеет какие-то серьезные проблемы. 제 말을 듣기 싫겠습니다만은 틀림없이 여러분 후대에게 전달되게 돼 있습니다. И, может быть, это неприятно для нашего слуха, эта проблема обязательно передастся и также на нас. 예, 전국 지역 얘기는 너무 수준 높은 거고 현재 딱 전달되게 돼 있습니다. То есть она сейчас, это уже не говоря о Царстве Божьем или о Аде, она сейчас передается. 지금 그리스도로 답을 내버려야만 끝나는 것입니다. Если только вы приобретете ответ о Христос, то это кончится на вас. 관련 전도입니다. Это благовестие, которое связано между собой. 여러분 러시아에서요, 이 중앙에서 몇 명만 훈련시켜 버리면 교회 금방 역사입니다. Если только несколько будет воспитаны в Средней Азии, то вся Россия, даже Средняя Азия изменится. 지금 우리 전도를 엉터리로 하고 있습니다. До сих пор мы неправильно имели понятие о благовестии. 어려운 사람 보고 답을 못 주고 있습니다. Мы не могли людям, которые имеют трудности, дать ответа. 여러분 막 이제 영적으로 문제 온 사람은 어떡합니까? Те люди, которые имеют духовные проблемы, что же с ними делать? 그러니까 막 시달립니다. Эти люди, они находятся под 그럼 давлением. 막 돌아다니라고 마약도 하고 그렇게 합니다. Эти люди, они блуждают и заблуждаются и принимают наркотики. 마약을 진짜 하는 사람한테 물어보십시오. И спросите у наркоманов. 유혹받아 하는 사람도 있지만 영적으로 문제 와서 하는 사람도 있습니다. Есть те, которые под влиянием друзей или под искушением, но больше всего, которые имеют духовные проблемы, начали принимать наркотики. 그럼 막 이상한 종교를 찾아가기도 합니다. Эти люди идут к каким-то странным религиям. 해결이 안 됩니다. Нет решения. 그런 사람 너무너무 많습니다. Этих людей очень много. 그런 사람에게 답을 주는 것입니다. Но нет человека, который мог бы дать им ответ. 이걸 깨닫기만 하면 여러분 이 러시아의 금방 역사입니다. Нужно только понять, чтобы в России могло быть это действие 여러분 Божье. 영적인 문제가 있는 사람 보고 당신 예수 믿고 천국 가라면 자기는 안 간다고 합니다. Если сказать человеку, который имеет духовные проблемы, уверуйте в Иисуса, идите в Царствие Божье, он не поймет эти слова. 간 말해보세요. 예수 믿어 구원받아. 나는 구원 안 받는다. Если сказать человеку, веру в Иисуса, получишь спасение, мне не надо спасения, он 예, скажет. 천국이든 지옥이 어디든지 좀 빨리 가 보내달라. Этот человек скажет, не все равно, куда я пойду, в ад или рай. 왜냐? 지금 이 사람은 죽고 있는 것이다. Сейчас, потому что этот человек умирает. 그 사람의 그 문제를 풀어버려야 되는 것이다. Этому человеку необходимо разрешить проблему. 이거는 개인 전도면 이거는 관련 전도입니다. Это благовестие первое личное, а второе то, что связано. 꼭 깨달아야 됩니다. Необходимо понять. 그래서 예수님의 전도 전략을 한번 보세요. И давайте посмотрим на те стратегии благовестия, которые были даны Иисусом. 누가복음 10장에 70인 뽑아가지고 전부 아는 사람 연결시키고 В 10 главе с 1 по 20 Евангелия от Луки он выбрал 70 и посылает их на проповедь. 오늘 이 자리에서 여러분의 중대한 문제 해결되게 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы ваши серьезные проблемы могли решиться здесь, на этом месте. 저는 우리 집안에 대해서 잘 알고 있습니다. И я хорошо знаю о своем доме. 우리 외할아버지는 부산에서 제일 높은 항만 관리하는 책임자였습니다. И мой брат-дедушка, он был тоже высокопоставленным человеком, который жил в городе. 예, 우리 친할아버지는 저 시골서 이렇게 농부였습니다. А мой дедушка, он был простым крестьянином в деревне. 양 집안이 특별한 집안이었습니다. И прадедушка, он был особенным. 우리 이제 외할아버지는 높은 사람으로 돈을 많이 버는데도 불구하고 집안이 전부 다 망했습니다. Но несмотря на то, что он зарабатывал много денег, весь дом он имел положение. 망해도 설명 못할 정도로 다 망한 것입니다. Просто имел такое поражение, что невозможно это даже и рассказать. 예, 차마 여기서 말 못할 만한 어려움들이 우리 아버지 집안에 또 있었습니다. И также были такие же трудности у также моего отца. 여기에서 예수 믿기 시작한 분이 우리 어머니입니다. И кто начал веровать в Иисуса, это моя мать. 우리 어머니가 복음은 잘 못 깨달아도요. 깨닫기는 바로 깨달았어요. И хотя она, может быть, не так хорошо поняла Евангелие, но она осознала. 우리 양쪽 집안이 이거 우상숭배하면 이거 끝이 안 난다. 이제는 종교를 바꿔야 되겠다. 이런 생각을 한 И 거예요. она подумала, что эти проклятия, которые находятся со стороны также жены и также меня, они не кончатся. Нужно понять Евангелие. 교회 다닌 것입니다. 우리. Она начала ходить в церковь. 솔직한 말로 교회 복음이 없지 않습니까? Говоря откровенно, в церкви нет Евангелия. 교회 다니면서 계속 얻어 터진 겁니다. Потому что, ходя в церковь, люди все время побиваемы. 우리 집안의 모든 저주 문제 완전 올 수도 된 날이 왔습니다. Но пришел тот день, когда все проблемы, они закончились в нашем доме. 제가 복음 깨달아 하겠습니다. Тот день, когда я понял Евангелие. 우리 어머니가 지금 고백 안 합니까? И мать моя сейчас исповедуется. 나는 옛날에 교회 다니지만 어째 다니는지 모르겠다. Я не знаю, почему я раньше ходила в церковь.
나는 이제는 우리 어머니 제발 네 설교 계속 들어보니까 나는 이때까지 복음을 안 갖고 있었다. И я наслушала все время проповедь и говорю, до сих пор я не слышал такого Евангелия. 그렇습니다. Это на самом деле так. 너무나 명백합니다. Почему? Потому что все это пустая трата времени. 제가 전도사 할 때까지 어려 제가 복음 완전히 깨닫는 것부터 우리 집안에 모든 저주 올 수도 없습니다. Тогда, когда я понял Евангелие, все проблемы моей семьи, они сделали полный остановку. 천국 지옥은 좀 있다 하는 얘기 아닙니까? 솔직한 말로. Говоря откровенно, говоря уже об аде или рае, это следующее. 뭐 여러분 뭐 가봤습니까? Разве вы ходили туда? 그래 천국 지옥이라고 하는 성경 말씀 보고 믿음으로 깨닫는 거 아닙니까? То, что написано об аде или рае, мы можем понять это через Библию. 영적인 현실 문제 여러분에게 와 있지 않습니까? У вас нет ли этих духовных сейчас проблем? 그리스도 모르면 절대 안 되게 돼 있어요. Не зная Христа, невозможно получить на это решение. 이 사실을 여러분은 가족에게 간증하는 것입니다. И вам необходимо об этом факте идти и рассказывать своей семье. 이 사실 여러분 친구에게 간증하는 것입니다. Говорить это своему другу. 여러분 알고 계십니까? Знаете ли вы об этом? 중앙아시아와 저 지금 러시아 지역에 공산주의와 모슬렘과 이 크감이 눌렀다는 사실을 В Средней Азии, также Россия находилась под гнетом коммунистического строя и также в мусульманстве. 여러분이 못 깨달으면 여러분 자녀들이 전부 다 멸망받는 사실을 Если мы не поймем это, то все наши дети будут находиться поражение. 우리 고려인이 여기 와서 못 깨닫고 있다면 앞으로 큰일 난다는 사실 И если корейцы в будущем не поймут, местные не поймут об этом, то произойдет действительно поражение. 그걸 보고 팀사역이라 Но когда мы поймем это через командное служение, 이게 뭐 어렵습니까? разве это трудно? 성경적인 전도 방법을 깨닫으니까요. Нам нужно понять только библейские методы благовестия. 천국 가기 전에 지금 하나님 자녀가 되는 거아니죠. Прежде чем идти в Царствие Божие, нам сейчас нужно стать чадами Бога. 그러니까 여러분이 지금 성경 말씀을 진짜로 들으려고 하면 솔직해져야 돼요. И для того, чтобы нам услышать слово Библии, нам нужно быть откровенными. 여러분 집안에 아무 문제 없었습니까? У вас в доме не было разве никаких проблем? 여러분 호분 가족 중에 문제 없습니까? Может быть, среди членов семьи у вас разве не было проблем? 그게 여러분 현재로 전달되어 오고 또 된다는 사실이 느껴지지 않습니까? Не чувствуете ли, что эта проблема переходит вам, и она будет в будущем? 그게 창세기 3장 사건이라고 봐지지 않습니까? И вы не видите ли разве в этом, что это 3 глава Бытия, и это проблема? 그게 바로 지옥 권세라는 사실이 느껴지지 않습니까? Не видите ли, что это есть власти ада? 그래서 오직 예수라고 말해요. И потому мы говорим только Иисус. 오직 예수 정말 깨달았으면 다른 거는 대강할 수밖에 없는 거예요. Если мы поймем, что только Иисус, все остальное мы будем 복음을 정말 делать. 깨달아 버리면 다른 거는 그냥 넘어갈 수밖에 없는 Если 거예요. мы только конкретно познали Евангелие, все остальное будет следовать за нами. 예, 그게 중요한 게 아니거든요. Не вот в этом главная причина. 성경을 한번 보세요. Посмотрим Библию. 여러분 성경적인 깨달으면 이 세계복음화 되게 돼 있습니다. Если мы только поймем библейские методы благовестия, у нас все получится. 이거는 예수 잘 믿는 사람에게만 속하는 게 아니라 모든 사람이 다 깨달아야 돼요. Это должны понять не только хорошо верующие в Иисуса, но каждый рядовой верующий. 자, 성경을 한번 잘 보세요. И давайте посмотрим это в Библии. 사도행전 11장 25절 26절 아닙니까? Деяние 11 глава 25 по 26 стих. 제자를 세워보십시오. Когда были поставлены ученики, 관련된 사람을 내보내려고 해요. когда были посланы ученики туда на место. 사도행전 13장 1절입니다. 13 глава 1 стих. 5명을 뽑아서 내보냈습니다. Когда были выбраны 5 человек и послали их на 네, место. 모든 관련된 사람을 찾아내기 시작했습니다. Те, которые могли бы найти между собой связанных людей. 사도행전 14장 14절 19절입니다. 14 глава с 14 по 19 стих. 루스드라에서 일어난 일입니다. Это дело, которое произошло в Листре. 오늘 사도행전 16장 12절입니다. 16 глава 12 стих. 루디아를 통해서 관련된 사람 찾아냈습니다. Находили людей, которые были связаны с Лидией. 예, 16절도 마찬가지입니다. И 16 стих то же самое. 여러분 성경을 잘 한번 보시기 바랍니다. Давайте более тщательно посмотрим это в Библии. 예, 40절입니다. 40 стих. 교도소 직원들에게 연관됐습니다. Тогда, когда Павел был в темнице, 예, 사도행전 17장 1절입니다. 17 глава 1 стих, 팀이 구성됐습니다. когда образовалась группа, 전부 관련된 사람 찾아들어갔습니다. тогда, когда люди ходили и знали этих людей, которые были связаны между ними, 팀 사역. это командное служение. 여러분이 모든 사람들은 그리스도 없다. 틀림없이 저주 문제 오게 돼 있습니다. Если у всякого нет Христа, то придет обязательно проклятие. 지금 안 와서도요. 올 징조가 분명히 보이게 돼 있습니다. Даже если сегодня и этой проблемы нет, но в будущем это обязательно случится. 사업이 문제가 아니고 유학이 문제가 아닙니다. Не проблема в бизнесе и не проблема в нашем обучении студентов. 아니 망하는데 무슨 사업이 통합니까 그게? Если сам человек имеет поражение, то какая помощь принесет ему, например, успех в бизнесе? 여러분이 망하는데 유학을 하면 뭐합니까? Если сами мы имеем поражение, зачем мы приехали сюда учиться? 유학을 하든 안 하든 안 망해야 될 거 아닙니까? Независимо, учимся ли мы за границей как студент или не учимся, мы не должны иметь поражение. 영적인 문제하고 정신 문제하고 마약 문제하고 막 시달리는데 죽는데 무슨 유학을 합니까? Если умираем от духовных проблем, от психических и от наркомании, какая может быть еще учеба? 이걸 빨리 풀어줘야 돼요. Нужно быстрее осознать это. 그래서 여러분 성경적인 전도만 깨달아 버리면 성공되게 돼 있습니다. Если мы только поймем библейские методы благовестия, то мы будем иметь успех. 예, 사도행전 28장 30절 31절에도 전부 이게 사람마다 안에 파고들었습니다. И 28 глава с 5 по 31 стих там говорится о людях, которые ходили и благовествовали. 그 다음에 세 번째입니다. В-третьих, 삶을 가지고 전도했습니다.
삶, Это же жизнь, и благовестие жизни. 이걸 보고 미션 홈이라고. Это есть миссионерский дом. 집집마다 미션홈에서 삶전도가 났습니다. Необходимо, даже в Библии написано, чтобы в каждом доме происходили эти дела миссионерского дома. 정말로 기도하도록 가르쳤습니다. И там была молитва. 그리고 하나님의 살아계신 말씀이 진짜 해답이 되는 길을 열어줬습니다. И там были именно такие действия, когда живое Слово Божье было ответом для людей, которые собирались в этом миссионерском доме. 예, 전도는 모든 시간표임을 알게 됐습니다. И люди узнавали, что благовестие – это есть расписание Бога. 삶전도입니다. Это есть благовестие в своей жизни. 여기 계신 여러분이 한 명만 깨달으면 중앙아시아는 살게 돼 Из 있습니다. присутствующих снах, если только один поймет это, то Средняя Азия будет жить. 예, 많이 깨달을 수가 없죠. 한 명만 깨달아도 돼요. Многие не могут понять это, только один. 그러면 그 한 명 때문에 다 살게 돼 있습니다. Из-за этого одного будут жить все. 우리 여러분 이 중요한 축복을 잘 깨달아야 돼요. Нам нужно понять, это очень важное благословение. 세계 복음화의 진행입니다. Это есть продолжительность семьи 성경대로 организации. 하면 되게 돼 있습니다. Если вы будете только исполнять библейские методы, это получится. 지금 제가 볼 때는요, 러시아, 중앙아시아, 지금 미국, 일본 문제 천지입니다. 문제 눈에 Сейчас, 보여요. смотря на Россию, Среднюю Азию и Америку, я вижу, что это просто комок проблем. 일본의 청소년들 정신 돌아오는 아이들 천지입니다. Очень много людей, также подростков в Японии, которые сходят с ума. 그래 일본 사람은 지금 왜 쓰는 줄 아느냐? И спрашивается, знают ли они сами, почему это происходит? 여러분 그냥 끝나는 게 아닙니다. Не просто заканчивается это. 중앙아시아와 러시아 이런 데서 이거 못 깨달으면 큰일 납니다. Если люди, находящиеся в Средней Азии и России, не поймут, то случится беда. 그러고는 초대교회는 이제는 네 번째로는 뭐냐? 기능전도한 것입니다. И также, что использовала также Первоапостольская церковь, это свои способности. 드디어 기능을 전도한 것입니다. Они благовествовали своими способностями. 그걸 보고 전문교회라고. Это есть специализированная церковь. 예, 간단합니다. Это очень легко. 여러분이 이제는 숨은 문제를 해결해야 됩니다. Теперь вам нужно решить проблемы, которые спрятаны в вас. 여러분 병원에 가면은 사진 왜 찍습니까? Если вы идете в больницу, для чего там делать рентген? 여러분은 병이 얼굴 위에 올라와 있습니까? Для чего нужно, чтобы ваша болезнь она могла обнаружиться? 숨겨져 있는 거 아닙니까? Потому что она спрятана. 그러니까 숨은 문제 해결하는 게 전도입니다. И только библейский метод благовестия можно решить эту спрятанную болезнь. 여러분을 멸망시키는 눈에 안 보이는 문제를 해결하는 것이 전도라. Через благовестие можно решить ту проблему невидимую, которая ведет нас к поражению. 그러면 친척, 가족, 친구에게 파고 들어가서 간증하는 게 팀사역이에요. И даже команда служения, когда вы идете своим членам семьи, своим друзьям и говорите об этом. 이제는 진짜로 삶 속에서 응답받아야 됩니다. Теперь действительно вы должны в своей жизни получить ответ. 삶전도입니다. Это есть благовестие в своей жизни. 여러분 가는 곳마다 기도 응답과 말씀 성취가 되어 전도문이 열리는 것입니다. И куда бы вы ни пошли, вы должны иметь успех в молитве, открываться двери благовестию. 이걸 보고 미션 홈이라고. Это есть миссионерский дом. 드디어 이제 기능 가지고 전도하는 것입니다. И также благовестие через свои способности. 그러면 여러분의 사업에 성공하게 돼 있습니다. Тогда вы будете иметь успех в вашем бизнесе. 예, 성경을 한번 잘 보시기 바랍니다. Внимательно давайте рассмотрим Библию. 집 얘기가 많이 나옵니다. Много говорится о доме. 문바와 그 집에 있는 교회 이런 말이 많이 나옵니다. Там говорится много о церкви, о доме, то есть Нимфея. 초대교회 전략을 한번 보시기 바랍니다. Давайте посмотрим на стратегию Первоапостольской церкви. 오늘 낮에 요 잠깐 마치고 선교사님들 부부들만 좀 모이시기 바랍니다. И по окончании этой дневной конференции я прошу собраться всех миссионеров и также их супруг. 예, 선교 지역에서 우리가 사람 살릴 수 있는 기도를 좀 같이 해야 되겠습니다. Нам нужно вместе посмотреть более тщательно те стратегии, которые выполняли первоапостольские церкви. 예, 틀림없이 되게 돼 있습니다. Обязательно тогда будет иметь успех. 혹시 이 중에 나는 좀 무식하다 이런 생각하는 분 안 계십니까? Может быть, кто-то есть среди нас, который думает, я не образованный. 괜찮습니다. Это ничего. 하나님 주시는 힘을 얻으면요, 이게 저절로 되게 돼 있어요. Если вы только приобретете силу, которую даст вам Бог, все остальное последует за вами. 예, 하나님 주신 힘을 못 얻으면 아무리 배워도 안 되게 돼 있어요. Как бы вы хорошо не учились, без силы Бога ничего не получится. 자, 이제는 여러분들은 세계복음화의 진행을 하려고 하면 시간표를 잘 알아야 되겠습니다. Для того, чтобы нам узнать продолжительность евангелизации, нам нужно знать расписание. 예, 세계복음화의 시작은 언제든지 갈릴리에서 되어졌습니다. Начало Евангелия всегда было с Галилеи. 여러분 주위에 앉은 분들이나 오는 사람들은 연약해 보이기도 합니다. 그게 시작입니다. Кажется, что окружающие нас люди, у них много недостатков, и они слабы. Это начало. 오늘 저녁에는 정말로 하나님의 축복된 메시지로 이렇게 결론을 맺으려고 합니다. И сегодня я хочу закончить вечером очень важным словом о заключительной части евангелизации. 어제 오늘 메시지만 잡으면 여러분은 승리할 것입니다. Если только мы будем держаться за слово, которое было сказано вчера вечером и сегодня, то вы будете иметь успех и победу. 이 복음화의 시간표의 기초는 예루살렘, 유다, 사마리아에서 기초를 놨습니다. А основной фундамент был заложен в Иерусалиме, который был именно, который происходил через Евангелие. 여러분 처음에 전도 운동하면요, 별거 아닌 사람들이 막 올 겁니다. Благовестие, когда мы начинаем, кажется, вначале ничего странного не происходит. 그게 착각입니다. Это есть путаница наша. 그게 바로 축복입니다. Это есть благословение. 그냥 갈릴리에서 시작해요. Начало было с Галилеи.
너무 중요하기 때문에. Это очень важно. 여러분 복음 전할 때 처음부터 막 눈에 보이는 역사를 나버리면 가짜들 때문에 하나님 그렇게 하지 않습니다. Если вы будете видеть в своем начале какие-то удивительные действия в своих глазах, то это может быть даже и ошибкой. 예, 복음화의 본격적인 확산은 마게도냐와 안디옥에서 이루어집니다. И также расширение Евангелия пошло в Антиохии и Македонии. 그래서 모든 인재들은 전부 마게도냐에서 다 찾아냈습니다. И также все главные лица, они были найдены с Македонии. 예, 세계 복음화의 이 결론은 로마였습니다. А заключительное Евангелие, оно произошло в Риме. 그래서 로마를 통해서 세계를 복음화한 것입니다. И через Рим был, весь этот мир находился Евангелие. 다섯 번째입니다. В-пятых, 참 전도자라고 하면 역사를 나게 돼 있고 핍박도 옵니다. если это настоящее благовестие, то будет успех и будут гонения. 여러분이 정말 전도자라면 핍박 오게 됩니다. Если вы действительно благовестник, то будет у вас гонения. 여러분의 전도 열매 전혀 없으면 핍박 없습니다. Если у вас не будет плодов благовестия, то не будет гонения. 저는 핍박받는 걸 당연하고 기쁘게 생각합니다. Я обычно, для меня естественно, что у меня есть гонения, это мне в радость. 예, 지금까지 교회사에 옳은 전도하는 사람은 핍박 안 받은 적이 없기 때문입니다. Почему? Потому что в истории церкви мы можем увидеть, что правильные благовестники получали гонения. Это факт. 예, 성경과 교회사에 보면 옳은 복음 전하는 사람이 이단으로 찢기지 않은 예가 없습니다. Если посмотреть в Библии и даже историю церкви, те, которые вели правильное благовестие, не было случаев, чтобы их не называли еретиками. 저는 옳은 전도 문을 선택할 것입니다. Я хочу избрать этот правильный путь благовестия. 핍박 없는 틀린 문 말고 핍박 받는 옳은 전도를 선택하려고. Не такие благовестия, которых нет гонения, но чтобы это был правильный метод благовестия. 그러면 성경을 한번 잘 보세요. Тогда внимательно нужно посмотреть на Библию. 예수님이 핍박받잖아요. Иисус получал гонения. 예수님이 그때 이단 찍혔습니다. И Иисуса также назвали еретиком. 초대교회 이단 찍혔습니다. Первоапостольскую церковь назвали ересью. 그것뿐입니까? 개혁교회가 중세교회로부터 이단 찍혔습니다. Не только это, но также и церкви средневековья их называли еретиками. 그러니까 진짜 전도운동 했으니까. Это было настоящее благовестие. 웨슬리, 무디 다 이단을 찍혔습니다. И даже Весли и Муди их называли еретиками. 왜냐? 올바른 정도 했으니까. Почему? Потому что они несли правильную 그럼 евангелизацию. 하나님 왜 그렇게 하십니까? Почему же Бог допустил это? 그래야만 진짜가 나올 거 아니에요. Только тогда можно найти истинных верующих. 핍박 속에서 진짜가 나오는 거예요. В гонениях будут найдены истинные верующие. 선교사님들 얼음 당해보세요. 진짜 신자가 알 수 있지 않습니까? Если миссионеры будут преодолевать трудности, вы можете найти настоящих верующих. 그러니까 그런 걸 걱정할 거 없습니다. За эти гонения не надо переживать. 자, 우리는 세계복음화를 올바르게 진행하려고 하면 역사 보는 눈이 있어야 됩니다. Для того, чтобы нам правильно нести благовестие и по библейским методам, нам нужно, чтобы у нас были 자, 이제는 역사를 действия. 잘 봐야 되겠습니다. Нам нужно посмотреть внимательно историю. 하나님은 한 나라를 부흥시킵니다. Бог, Он возрождает одну страну. 이유가 있습니다. Есть на это причина. 그러니까 복음 전하는 것입니다. Для того, чтобы она могла 이게 евангелизировать. 모르고 교만해지지. Но когда страна не знает и впадает в гордость, 하나님은 헬라 문학을 발전시켰습니다. Бог, Он начал развивать также и греческую культуру. 그러니까 막 헬라인들 막 교만해졌죠. И греки, они начали гордиться этим. 하나님은 그걸 통해서 성경 번역했습니다. Бог через это дал истолкование, то есть перевод Библии. 하나님은 로마를 막 이렇게 세웠습니다. Бог также поднимал и Рим. 그러니까 로마는 이만큼 교만해졌습니다. А Рим тоже возгордился этим. 그게 바보지요. И это глупые люди. 하나님 로마를 통해서 복음을 얻는 Бог через Рим сделал так, чтобы этот мир узнал о Евангелии. 한때 영국을 막 이렇게 했습니다. Однажды Бог, Он также возродил и Англию. 그 영국이 막 교만해졌죠. Англия тоже гордилась 영국 этим. 통해서 복음 운동을 했습니다. И через Англию Бог нес Евангелие. 하나님 미국을 막 축복하셨습니다. Бог, Он начал благословлять Америку. 그 순 도둑 비슷한 미국을 무조건 축복했습니다. И Бог благословлял эту Америку. 그것은 뭐로 도둑질에다 복을 받는구나 그런 생각했습니다. И многие люди думали, что они каким-то обманным образом стали такими богатыми. 그러니까 하나님은 미국 통해 세계 복음을 한 것입니다. Но Бог через Америку желает произвести это семейное Евангелие. 그리고 포로된 나라와 풀린 на라에 하나님 계획이 있습니다. И у Бога есть планы на те, которые страны, которые связаны, и те, которые находятся в свободе. 러시아, 중앙아시아 하나님 계획이 있습니다. У Бога есть свой план на Россию и на Среднюю Азию. 그러니까 역사 보는 눈이 있어야 될 거예요. И из этого нам нужно посмотреть на эту историю. 그러면 역사는 교회사도 역사입니다. Тогда мы можем увидеть следующее, это история церкви. 교회사 보는 눈이 있어야 됩니다. Нам нужно иметь некоторые понятия об истории церкви. 율법과 복음과의 싸움이 있습니다. Это когда были распри между законничеством и между Евангелием. 예, 바리새인들은 완전 율법이었어요. Фарисеи это были законники. 그때 복음이 나온 것입니다. Но тогда также и было Евангелие. 그게 초대교회입니다. Это первоапостольская церковь. 중세교회가 또 율법으로 들어갔습니다. И Средневековье церковь опять вернулась к закону. 빠져나온 게 개혁교회였습니다. И тогда это была церковь, которая вышла оттуда. 교회교회가 또 율법으로 들어갔습니다. И эта церковь опять начала возвращаться к 빠져나온 게 закону. 무디 웨슬리는 И 전도자였습니다. тогда это были такие благовестники, как Уэсли и Муди. 지금도 우리는 또 율법으로 들어가잖아요. И сейчас на данное время люди опять вернулись к закону. 오늘 기독교회사의 싸움을 잘 알아야 됩니다. И мы должны хорошо знать, что происходило в истории церкви. 그러면 하나님의 계획은 어디서 이루어졌는지 알아야 돼요. И нужно знать, где совершался план Бога. 자,
여러분이 지금 세계복음화의 시간표를 진행을 잘 아셔야 되겠습니다. Необходимо знать сейчас продолжительность времени всемирной евангелизации. 이러면 틀림없이 되게 돼 있어요. Тогда обязательно получится у нас. 자, 중요한 것은 이 축복과 하나님의 놀라운 기적은 깨달을 때 일어나는 것입니다. И Божье чудо совершится, когда мы поймем это благословение. 예, 여러분이 이 축복을 깨달을 때 하나님은 역사하십니다. Когда мы поймем Божье благословение, Бог начнет действовать. 홍해에 갈라진 게 문제가 아닙니다. Не проблема в том, что Черное море разделилось, 모세가 깨달았습니다. но Моисей понял это. 이게 중요합니다. Это важно. 여호수아가 깨달은 게 중요합니다. Важно, что Иисус Навин понял. 여러분 성전 미문에 안전뱅이가 일어났습니다. Тогда, когда у красной двери храма сидел этот хромой, 저는 이 일이 별 기적이 아니라고 생각합니다. мне не кажется, что это чудо, когда он встал. 그 벌벌 떨던 베드로가요. 예수 이름으로 일어나라고 말했습니다. 그게 기적입니다. Но чудо то, что тот слабый Петр, он сказал именем Иисуса «Встань». 여러분이 지금 깨달을 때 역사가 나는 것입니다. Когда вы будете понимать эти слова, то у вас будет чудо. 중앙아시아와 러시아를 살려야 되겠다고 깨달을 때 하나님은 역사하시는 것입니다. Когда вы поймете, что нужно спасение Средней Азии и России, Бог проявит свои действия. 자, 세계 복음화의 진행입니다. Это продолжительность семейной евангелизации. 결론을 맺겠습니다. Давайте подведем итоги. 여러분이 중요한 거 아는 걸 잘 구분해야 되겠습니다. Нужно различать важное и менее 예, важное. 말씀의 성취와 프로그램을 잘 구분해야 되겠습니다. Нужно различать исполнение слова и программы. 여러분들이 지금 여기는 헬라 정교의 무슨 모슬렘권들이 많이 있어요. И много здесь греческих, значит, культур, это же развитие мусульманства. 모슬렘권이 많다는 것은요, 이 국민들이 진지하다는 말이에요. Если развитие мусульманства, то это значит народ, он искренне. 우리가 진지한 답을 안 줬기 때문에 그런 거 아니에요. Это значит, что мы не можем этим народам дать истинный ответ. 정교회가 많다는 것은 종교성이 많다는 말입니다. Если много религиозных людей, значит много других религий. 저는 미국 가가지고 물어봤습니다. Когда я был в Америке, я спросил. 일본 가서 물어봤습니다. Я также был в Японии и спрашивал там. 지금 제일 잘 되고 있는 종교가 뭐냐 물어봤어요. Какая же религия сейчас больше всего имеет успеха? 일본에서는 여호와의 증인이라고 했어요. И в Японии сказали, это Иеговы свидетели. 그렇겠지요. Это так? 왜 Наверное. 그렇습니까? Почему? 배우려고 하는 마음이 일본 사람에게 많이 있기 때문에. Потому что у японского народа есть желание чему-то обучиться. 그 미국이 제일 일어나는 게 뭐냐 물어봤어요. А что развивается сейчас в Америке? 신비주의 운동이었습니다. Это движение мистицизма. 그러니까요. 사람이 답답하게 미치고 싶으니까 그 운동이 일어나는 거 И 아니에요. почему? Потому что люди, они просто сходят с ума, и они двигаются по этому направлению мистицизма. 저는 그 중앙아시아에 하나님의 새 역사 날 줄 믿습니다. И я верю, что в Средней Азии будет новое чудо Бога. 왜냐하면은 이 중앙아시아에 계신 우리 선교사님들 만나보고 저는 깨달음을 했어요. Почему? Потому что когда я встречался с миссионерами Средней Азии, то я понял. 다른 분들은요, 러시아, 중앙아시아 얘기하면 전부 안 되는 것만 안 된다고 얘기합니다. Многие люди думают, что Средняя Азия и Россия – это страны ненадежные. 이분들은 되는 희망을 갖고 있다. У этих людей нет надежды, что что-то получится еще в этих странах. 그래서 저는 여기가 처음 들었습니다. Но я впервые услышал здесь, 그 우리 선교사님이 제보고 그러더라고요. и миссионер мне сказал об этом. 여기 지금 중앙이 이 알마타 사람들이 복음만 바로 받으면 아주 이런 사람들이라고 했어요. И он сказал, что если только люди Алматы, которые находятся здесь, услышат Евангелие, то они станут такими людьми. 근데 안 되는 지역에 가보면 선교사님 말을 거꾸로 합니다. А те, которые, миссионеры, которые не думают, что это случится, они говорят совсем наоборот. 목사님, 이것들은 암만 가르쳐도 안 된다고 그래. 거꾸로 Они 얘기해요. говорят, пастор, вы знаете, как бы их не учить, ничего не входит в них. 근데 이제 이 선교사님은 반대로 얘기하더라고요. Миссионер, он говорит совсем противоположные слова. 지금 알마타 사람들이 깨달으면 제일로 잘 믿는 사람이 될 수 있대요. Если люди, находящиеся в Алмате, поймут это Евангелие, то они станут самыми наилучшими людьми. 그래서 내가 그렇다고 했어요. Я сказал, это верно. 난 처음 듣는 얘기. Это впервые, что я услышал. 다 보통 이야기 듣기는 막 러시아, 이 중앙아시아 이런 데는 막 전부 다영안 되는 것처럼 얘기해요. Обычно я слышал от людей, что это безнадежные страны, как Россия, так и Средняя Азия. 이런 중요한 시점에 우리는 지금 집회에 열리게 된 것입니다. И сейчас мы стоим на таком важном положении, и у нас идет эта конференция. 뭐니 해도 결론 중의 결론, 여러분이 힘을 얻어야 되겠습니다. Что необходимо нам, это сила. 누가 말해야 돼요? Что бы кто ни говорил. 하나님이 주시는 힘을 얻으면 무식, 유식도 다 통하는 것입니다. Если только мы приобретем силу, которую даст нам Бог, какие необразованные мы не были, мы будем иметь понимание. 예, 여러분이 하나님 주신 힘을 얻으면 다 되게 돼 있습니다. Если вы только получите силу от Бога, то все возможно. 그러면 중요한 게 지금 몇 가지가 나왔습니다. Есть несколько вещей очень важных, которые мы сегодня рассматривали. 여러분이 실제로 기도의 힘을 얻어야 되겠습니다. На самом деле нам нужно приобрести силу Бога. 그래, 성경적인 방법만 알면 됩니다. Нам нужно только знать библейские методы 이 благовестия. 방법을 알 때 시간표를 알고 계셔야 되겠습니다. Когда вы будете знать эти методы, то вы будете знать расписание. 세계복음화의 진행입니다. Это есть продолжительность семейной 오늘 밤에 евангелизации. 너무 중요한 세계복음화의 결론, 마무리를 И 이야기하겠습니다. вечером мы с вами поговорим об очень важной заключительной части евангелизации. 여러분이 지금 그냥 왔다 가지 마시고 진짜 축복받으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы ваш приход здесь не был пустым, но чтобы вы могли получить благословение. 그래서 여러분들이 정말 이번에
기도 응답이 시작돼야 되겠습니다. И необходимо, чтобы каждый из вас мог получить ответы на молитвы. 오늘 우리 모든 한국에서 오신 분들도 남은 시간에 힘을 얻는 축복의 시간이 있게 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И во имя Господа благословляю, чтобы все приехавшие из Кореи сегодня остатки этого дня могли получить силы Бога. 기도하겠습니다. Будем молиться. 하나님께 감사드립니다. Благодарим Тебя, Бог. 남은 시간에도 힘을 얻게 하옵소서. За остаток этого времени, этого дня Ты дай нам силы. 응답을 받게 하옵소서. Помоги нам получить ответы. 응답되어지는 언약을 붙잡게 하옵소서. Помоги нам ухватиться за завет, который имеет ответ. 되어지는 하나님의 약속을 붙잡게 하옵소서. Помоги нам ухватиться за обетование, которое совершится. 기도의 힘을 얻어 영적으로 승리하게 하옵소서. Помоги нам приобрести силу молитвы для того, чтобы иметь победу в духовной брани. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса молимся. 아멘.